Всем привет! Здесь я хочу представить небольшой обзор того, как себя ведет в играх RX 580 Sapphire Pulse на 8 ГБ в штатном режиме без какого-либо разгона и перепрошивки. Технические характеристики представлены в видюшке согласно GPU Z, собственно данные. Тестировать я ее буду на системнике, укомплектованном материнской платой Asus с сокетом 1151, четырехъядерным процессором i5 седьмого поколения с базовой частотой 3,4 ГГц, 8-гиговой оперативной памятью DDR4 и блоком питания на 450 Вт от Cooler Master с бронзовым сертификатом. Несмотря на то, что на компьютере операционная система Windows 10 работает на NVMe накопителе Samsung объемом 250 ГБ, представленные игры я буду запускать с обычного хардача емкостью 2 ТБ. Начну с Киберпанка. После запуска игрухи перейдем в настройки, затем раздел графики. Тут первые два параметра выставлены на высокие значения. Посмотрим, как поведет себя видюшка. В целом подвисаний и подтормаживаний я не заметил. Самая большая просадка наблюдалась лишь в некоторых динамических сценах, где FPS составила минимум 20 кадров в секунду. Давайте посмотрим потенциал карточки в игре Need for Speed. После ее запуска перехожу в настройки раздел графики и выставляю данное значение на высокий уровень. Нажатием на клавишу Escape выхожу из настроек и сохраняю изменения. В результате в самой игре на асфальте прорисовалась трава, и плюсом ко всему имеется подтормаживание. Конечно, можно попробовать полностью перезапустить Need for Speed, но от фризов все равно не удастся избавиться. Поэтому возвращаюсь в настройки и понижаю качество графики на среднее значение. В этот раз отображаемые текстуры на своих местах. Только вот иногда игровой процесс у меня подвисает. Остается в параметрах еще понизить качество до низкого уровня. Посмотрим, что из этого выйдет. В результате данный игровой режим дает возможность комфортно насладиться игровым процессом, правда с меньшими визуальными эффектами. Теперь посмотрим, как будет обстоять дело с Forza Horizon 5. После ее загрузки захожу в параметры, выбрав пункт настройки графики. По умолчанию здесь значения выставлены на среднем уровне. Сама игра на них идет более-менее нормально, за исключением того, что у меня иногда появляется сообщение о нехватке системной памяти. Данную проблему достаточно просто решить путем увеличения объема файла подкачки. Подводя итоги небольшого обзора, можем видеть, что карточка RX 580 неплохо показала себя в Forza и Киберпанке, а в NFS у меня она пошла только на минималках. На этом у меня все. Желаю вам крепкого коннекта и стабильной сети.